Сьогодні багато хто в Україні, та й не тільки почав святкувати масницю. Що це за свято і чи має воно якесь відношення до християнства? Дізнаємося в духовному сніданку. Сьогодні у нас в гостях священнослужитель Віктор В'ятоха. Доброго ранку, Вікторе. Доброго ранку. Дякуємо, що ви з нами. І поговоримо сьогодні про ось це свято, яке стало, ну мені здається, останнім часом досить популярне і в нашій країні. А масниця, російською масленіця, масляна її ще називають і так далі. Що це за свято таке? Що це воно таке, що за масниця, і до чого тут масло і млинці? Знаю, що комоєдіца я інтересувався. Вот эти, эти темы. Ну, визных на самом это… Э, в православии говорят, что это праздник, так называемая сыропустная неделя, которая предшествует Великому посту. Угу. То есть Великий пост, э, люди отказываются от мяса, угу. вот, а эта неделя, ну, как бы уже, чтобы подготовиться к Великому посту, угу. едят э, сырную пищу и рыбу. Uh -huh. uh, Но ну, вот один из uh, священников uh, традиционных церквей, он uh, говорит так, в uh, богослужебных книгах в календаре она называется «сырной седмицей, потому что по уставу можно вкушать только сырно-молочную пищу и рыбу. Воздерживаясь от мяса, мы предочищаем себя телесной постепенно проникаемся светлым предчувствием поста. Богослужебные особенности сырной седмицы и история церковного устава полностью отвергают ложное мнение, что маслица восходит к некоторым языческим обычаям. Ага, то есть да. такая думка, ощутэш, да. Да. И что таки языческие обычаи обосновывают это. Как повествуется в Синаксаре, Византийский император Иракли, это 610-640 годы, после шестилетней изнурительной войны с персидским царем Хазроем дал обед не вкушать мясо в последнюю седмицу перед Великим постом. Угу. Была одержана победа и принял благочестивый обед, и ходатайство царя, церковь ввела этот устав. То есть э, этот человек говорит, что э, ничего общего с языческим обрядом Не, Але не якщо не. почитати да. е, не знаю, Вікіпедію, всі доступні енциклопедії, говориться про масляну зовсім не як про християнське якесь свято. Да, да. От інтересно, ще один із е, священників традиційних церквей е, говорить: ну, совершенно противоположное мнение. Угу. Многих язичних народов переход від зимнего времени к весне сопровождався определеними религиозными ритуалами і празднованнями. Так було і на Русі. Переход від зимньої спячки к весеннему возрождению. знаменовался праздником, который назывался Камаедица или Масленица. Uh -huh. Церковь далеко не всегда полностью упраздняла народные языческие традиции и праздники, понимая, что просто заместительными запретительными мерами нельзя добиться эффективного христианства, но часто замещала языческие праздники христианскими. И как бы воцерковляло народные обычаи, придавая им совсем иной смысл. Так было с родоницей, и с обычаем Кальдаване, и из той же масленицей. Угу. Поэтому тут мнение вот один э, священник традиционной церкви говорит так, другой так. Но сейчас а, э, я, очень я, много я ваша думка? да очень много информации, люди умные, они могут узнать и э, понимать, что масленица это сукуба языческий э, праздник. Он, ну вот как этот священник честно угу. пишет о том, что в период со соцсостояния были такие празднества, когда как бы весна встречалась с ну, э, зимой, угу. и делали чучел масленицы. И масленица это такая дева, которая охраняла ну владение деда мороза и вот делали чу чучело этой э, девицы и э, такие были как бы бои что ли за это чучело э, mm -hmm. такая гора и нужно было взять приступом эту гору э, вот, и были кулачные бои Стенка на стенку, даже убивали друг друга. Ого, вот. Вот такое светкование. Да-да. И потом, за, как бы приступом брали эту крепость, забирали это чучело и сжигали его. Ну, то угу. есть, чтобы дали, дать возможность солнцу полную меру светить и, как бы, э, дитя хорс солнца стал, становился юношей Ярыла. Угу. И в честь этого пекли блины. Круглой формы, ну, формы на солнце, напоминающие так? низ угу. Солнца. Угу. Вот. И э, праздновали, и гуляния были, а потом игрища были. Ну, как обычно, э, разврат и все прочее. Но церковь, когда Християнство прийшло, е на Русь, то пыталось как бы утихомирить людей, которые, ну, от, так потрібно займались. якось було да. тих людей, які звикли ось так святкувати, вони звикли, да, що це все норма, і їм потрібно розповідати, що це все не можна і так далі, і це складно. Да. І, е один із дослідників говорить, що, е-е, раніше исключительно на період сонцестояння припадав этот праздник, ну а церква зробила його плаваючим, зависячим от Пасхи. То есть mm -hmm. здесь лунно, солнечный календарь, поэтому масленица в Uh -huh. В традиційної церкві uh -huh. Вот, поэтому говорят, мы ми нічого с этим не маємо. Но люди все одно йдуть на ігрище. Вот. Так, зараз, зараз це стає брюни, навіть таким модним. Нас -то, лізуть. Я в дитинстві своєму не пам'ятаю. Я, я чув, що десь там, ну не в нас, святкують якась якась масляну, не, не зрозуміло що. А от зараз це стало таке відродження, можна сказати. Згадується наше коріння, згадується наше минуле, культурна спадщина це сприймають як щось таке, культурну спадщину, але не як щось, якусь релігію. Можливо, так і варто це сприймати? Ну, я знаю, є такі люди, які ну, возрождають язичні релігії, не просто культурне наслідження, а саме язичні релігії і ритуали різні. І це дуже страшно, тому що що таке масленица, по суті? Комоєдіця. Uh -huh. Значить, перший блин комом. И угу. несли этот блин в лес и будили топты, Топтыгина, Мишку, угу. Там, угу. Э, Медведя. Вот. И он напоминал самого Велеса. А Велес это князь над всеми бесами. Это, вы понимаете, что это так. означало, понимаете? Поэтому масленица, камонецца — это одно и то же. Вот. и поэтому возрождают вот эти обычаи, которые ну, превозносили этого Велеса. Ну, это угу. фактически девальсина. Угу. Вот. поэтому люди, которые участвуют просто как культурное наследие, они не знают даже, куда они идут. Часто, действительно, да. они не, не разумеют, за еще да. что это, означает. Просто разważают, это и разważают. Ось тому я думаю, що варто задуматись над тим, де ми беремо участь. так? виходить так, як было во времена, коли Господь ізраїльський народ переселив ну, Вавилонію, Ізраїль теж Асія поглотила. И те люди, которые жили на территории, ну была такая практика переселения других людей переселили на территорию Израиля, а их там поедали звери. Угу. И эти люди сказали, они были, ну, верующие угу. по-своему, угу. они сказали, что нам нужен священник вот этого бога, потому что земля этого бога нас не принимает, потому что мы не знаем этих законов. Угу. Пришли и они попросили царя ассирийского, чтобы тот прислал священников, чтобы они научили законам этого Бога. И написано в Библии, что эти люди они приняли законы этого Бога, даже Пятикнижие самаритянское есть, но и своих богов не оставили. То, -то есть вот, да. микс получился. Вот, так? Да, Такое получается и у нас. То есть э, вашим и нашим. И угу. то оставили, и это до конца не приняли. Господь это не принимает. Господь желает, чтобы, чтобы если человек взялся за плуг, уже не оборачивался назад. То есть mm -hmm. Господь желає, щоб чолові до кінця був предан. Не взяти двом господам служити. Вот так Христос потрібно сказать. все ж таки визначитися дійсно. Ну а я, йот, якби ви сказали, в нас є взагалі в Україні дуже багато таких культурних звичаїв, які ми можемо зустріти там. На весіллі, наприклад, так, якісь традиції, які ми виконуємо на похоронах, ще на якихось святах і так далі. Чи можна їх виконувати, чи не можна християнам? Як визначити, що ось це, ну, наприклад, я не знаю там історії, я не знаю його походження, чи це з язичництва, чи це не з язичництва? Можна в цьому брати участь? Чи не можна? Якщо ну, ну, про масляно зрозуміло, а от ну, за, ну, я а, так Сергій, ширше хочу е подивитися. Я хочу сказати, що. Не надо ну, обижать э, верование людей. И если я приду и начну говорить людям, они просто не поймут. Mm -hmm. Поэтому, если я прихожу на похороны, буду говорить: «Неправильно вы делаете там, mm -hmm. э, связывать ноги там или куда в как, какую головой на север или на юг или на восток или на запад или». Как там свечку ставить, uh -huh. то это будет нехорошо. Поэтому люди должны сами осознать, когда они э, начинают читать священное Писание, они начинают сами понимать. Поэтому uh -huh. если э, церковь Божья, которая исполняет заповеди, читает Священное Писание и хоронит своих э, uh -huh. э, тех людей, которые умерли во Христе, то какая там проблема проблем нет если угу. ты приходишь к тем людям которые еще много не понимают это получается как с тем человеком который пришел из Сирии болел проказой и пришел просить исцеления у пророка Божия угу. и когда он исцелил Господь его исцелил. Он это понял, что Бог ⁇ это Всевышний. И он сказал пророку, ⁇ Можно ли я, я занимаю высокую должность, когда я с царем пойду в капище, ну, он опирается на мою руку. ⁇ То угу. Можно ли мне пойти или нет? Угу. ⁇ Елисей говорит: ну хорошо, пойди, потому что люди так они еще угу. не могут. Ще, ще не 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 дозрив, Хотя скажу, он уже не не стал последователем Всевышнего так. Бога, но сразу он не мог отказаться, поэтому вот такое. в житті людей. Цікаво, але так. все ж таки потрібно прагнути до святості, потрібно прагнути все ж таки до залишення цього всього, що не є в Біблії, те, що є дійсно таким наслідком не просто культури, а да. реально релігії. Ну, так? Да. Господь говорить, я іщу розуміти знання. Коли угу. чоловік почне думати угу. і розбиратися, розуміти. багато люди говорять, що це вже тисячі лет було. Тому я буду просто це Угу. Ну извини, якщо тисячі років заблудення було, а ти в цьому заблуденні знаходишся. Це разве хорошо. Мені ще одне запитання. Останнє напевно, а, як взагалі от, християнам ставитися до свят? От мене не раз це запитували, чи можна святкувати взагалі щось? Тому що свят у нас є багато. Почнемо: День Незалежності, 8 березня, Новий рік, релігійні різні свята, які ну, постійно вони трапляються. Як нам ставитися до цього? Можно а, какую-то чёткую какую позицию, или а, можно? Да. Лично для себя не хочу советы давать, потому что меня могут обвинить в том, что вот Виктор так сказал, и я, допустим, для кого-то авторитет, и мы тоже будем так делать. Угу. Я для себя… Кож, кожен вызначит и да, моя для себя, да, так? Чётко определился. Вашу что, позицию скажите. Есть праздники Господние, Божьи праздники. Угу. Какие то праздники? Суббота. Угу. Вот. 23 глава книги Левит, она определяет, какие то праздники Божьи. Вот. Uh -huh. и Господь говорит: вот праздники Господни. двоеточие этого суббота. Uh -huh. Поэтому я ее соблюдаю. И это праздник, это радость. Uh -huh. Я ожидаю этого праздника. Я стараюсь так, чтобы встретить его как праздник и встретиться с Господом. Uh -huh. Но те праздники, которые совершались в Израиле, Пасха, пятидесятница, Суккот или Кущи, uh -huh. Uh -huh. эти праздники они указывают на то. Как Шима Иисус, э, Мессия, должен был прийти, uh -huh. пострадать. И они не только на первое пришествие указывают. Весенние праздники, Пасха, Пятидесятник указывают на первое пришествие Иисуса Христа. И они осуществились uh -huh. Uh -huh. в жизни Иисуса Христа, когда он пришел на Пасху именно на Пасху умер. И потом воскрес, именно тогда, когда потрясали сноб потрясания. Угу. Вот. А когда была Пятидесятница, то излился Дух Святой. Дух Святой. Угу. И все это исполнилось. Угу. Но это исполнение будет еще и в вечности. Как Христос сказал, не буду есть эту пасу, пока не буду есть ее с вами. Угу. Где? Угу. В вечности. То есть нужно не то, что праздновать, а нужно, ну, как бы, может быть, собираться вместе и смотреть. Що вказує на Ісуса Христа в отіх празниках? Угу. От таким образом ми збираємося і розмишляємо то. Дійсно, дуже така, я би сказав, проблема, що е, в нас люди святкують завжди одним методом. Сісти за стіл, випити, відсвяткував. Да -да. А от дійсно таке святкування, щоб просто зібратися разом і подумати, по помолитися, да. над якимись духовними речами. Оце важливо. Ось. Хоча, ну, можливо, наш час закінчується. Все ж таки, якщо це державні якісь свята, як нам до, цього, до них ставитися? Не, не, які не стосуються релігії. Знаєте, Якщо. Це... Праздники нейтральные, то есть не религиозные, uh -huh. то какая проблема? Человек может участвовать в этих праздниках и uh -huh. даже о Боге сказать, потому что Господь говорит о том, чтобы мы уважали uh -huh. правительство, молились за начальствующих, uh -huh. за царей за, и за всех Тут человеков. Тут еще цены Но, как, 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 Допустим, в Римской империи император себя ну, позиционировал так. С, ну, с Богом, с Богом. Да? Угу. и праздник был вот этого Бога-императора. Ну конечно, и даже заставляли э, христиан приносить жертву, угу. они не участвовали там, их убивали. Поэтому нужно посмотреть, если такие праздники, которые ну, нас э, заставляют э, нарушать какие-то принципы, заповеди Божии, то нужно угу. от этого отказаться. И... Вот. А если праздники нейтральные, то, Problem допустим, 8 марта, ну почему бы не поздравить наших женщин, матерей. Угу. Хотя угу. этот праздник тоже свой берет начало э, э, вот, от э, еврейского праздника uh -huh. вот, Пурим. Uh -huh. а, потому что э, революцию делали многие евреи. Вот, э, И э, от о таких еврейских праздниках? Женщина, э, Пурим, да, вот ну, э, как раз... どうも。<ス> приурочили. Все, так все е сходиться. Да. Зрозуміло, ну, дуже дякую. В принципі, дійсно потрібно розуміти, що те, що не протирічить Біблії, те, що не, не буде вводити нас в гріх, в гріх, скажімо так, проблеми в тому немає. І знову ж таки, нам потрібно бути дуже обережним, щоб не святкувати те, що пов'язано з язичництвом з релігіями наших предків до християнської епохи. скажімо так, да. дякую, що були з нами, що допомогли розібратися в цьому запитанні. Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про масницю, а також про інші свята, як до них ставитися. Християнам з нами був священнослужитель Віктор Вятоха. Якщо у вас залишилися запитання, будь ласка, телефонуйте до нас за номером 0800 30 20 20. Ми готові відповісти на ці запитання. Зараз у нас музична пауза. Залишайтеся з нами.